Мы не видели Бога, но верим Писанию. Мы с тобой по призыву солдаты Христа. Батюшка, а почему люди болеют? От грехов своих. Живут неправильно, потому что тебя больше, а меня меньше. Братья раньше было сойдутся, так не разойдутся. А сейчас сойдутся да раздерутся. За имение, за это. За эти тряпки, да за эти пожитки. И глядеть не хочется. Лет 20-30 назад еще, это сейчас все отмечают, что люди как-то были спокойнее. Пусть там была советская власть, при которой были закрыты храмы, о вере никто ничего не говорил, но люди были мирнее, люди были основательнее, люди были надежнее. Это еще оставался тот порох, этот вот тех времен закалка ведь. Еще тех времен. А вот последние десятилетия как будто все наоборот. Храмы кругом открыты, вроде бы о вере говорится, а люди ведут себя гораздо хуже, чем раньше. Милый, приду обрящу ли веру, говорил Господь. То и оно-то. Дух ушел, духа нет. А что мы красим да золотим, да обихаживаем, да это? А духа нет. Что мне говорите, Господи, Господи, а что я говорю-то вы не делаете? Ну ты делаешь, а ты делаешь, а ты делаешь. Так а что? Вы спрашиваете. Почему за последние 10 лет русский народ так пал нравственно? Разложили, потому что. Потому что Господь попустил восторжествовать злу. И это время пустил короткое вот это вот. Именно разложить вот так вот, что мы терпим сейчас, это разложение. Когда жена пошла по революционным этим вот приманкам оспаривать властью мужа, тогда пошло все кувырком. Раньше она слушалась мужа, а сейчас она равноправие, правды нет. Ты видишь, ложь одна. Нельзя никому верить. Раньше за столом собираются два, в того 2 завода, в это 3 или 4 завода. Петр Иванович, вот так давать, по рукам, это у них железо. А сейчас что? Суды да пересуды, да реки, да крыша, да вот это вот только и слышишь, Господи, только. На теле нельзя делать. Еще в Ветхом Завете Моисей заповедал каких-нибудь татуировок. И вот это вот, что делают, это погрешают люди. Оно не нужно. А так как молодость, и вот эта вот греховность человека, она способствует этому. Человек в другой мере находится, далек от Бога. И они тогда вот делают, как вы знаете, по тюрьмам, по этим, да и в армии много. Я в тюрьмах не сидел. Ну, нет, я имею в виду. И конечно, Господь, видя нашу греховность, иному ничего, а иному попускает вот так вот, крест таков. Да, вот сейчас существуют специальные даже салоны, так называемые, для татуировок. Татуируют не только там ноги, а там целые руки, тела. Вот, и вроде бы и живут неплохо. Как это объяснить? Почему их не трогают такие болезни? Ну, греховность это не каждого. Кого миловать помилую, кого жалеть пожалею. Поэтому болеют немногие от этого. Это редкость, конечно, большая. А только крест Господь дает разный кому, какой во спасение. Создал наедине сердца их, разумевая на вся помышления их, и знает, кому что полезно, и знает каждого натуру, наклонности и прочее. А если он определил человека из древности, от утробы матери ко спасению, он, Господь, тогда промышляет об этом человеке.
И кого люблю, того и наказываю. Если вы остаетесь без наказания, то вы дети не мои. Вы здесь только живете вот так вот, а там вас удела не будет.